Ты снимаешь? А, ну да. Итак, ребята, здравствуйте. Сегодня у нас обзор на Monster Energy, Energy Cola. Сразу, что можно заметить, Кельсий Крест. То есть пропаганда фашизма. Уже сразу оценку можно снижать. Но за этикетку не будем снижать, да? Надо по вкусу оценивать. Итак, изготовитель. Производственная компания Лидер. Но mm -hmm. это очень странно, потому что Лидер здесь только один. Это UMC. Ну, я думаю, ну хотя да, давай состав почитаем. Скажи, что вкусы разные есть. Типа красный. Да, розы. вот у него красный питерский, а у меня кола. Да, вот. Подготовленная вода. Вот что значит подготовленная, вообще хуй знает. Вода, сахар, таурина, ароматизатор идентичный натуральному колу, регулятор кислотности, кислоты артофосфорная, кофе натуральный, консервант без аат натрия. Так, отлично. Что это, конечно, не густо в составе написано, что откроем. Ну, давай вкусы Ты вылишь стакан. Да, вылью. Так, сразу понюхаем, как Толян этот долбоев. Ну да, пахнет колой, просто обычной колой, абсолютно обычная кола. И даже по цвету абсолютно обычная кола, вообще херня. Хотя знает. цвет розовый, на самом деле. Ой, цвет розовый на этикетке. Чувак, вообще по цвету как кола. Ну что-то мне это не нравится, чувствую, я сейчас бы вот так 0 из 10 где-то, чувак. Это просто кола. Так, я не понимаю, сейчас я последний раз в бутылки. Потому что здесь у меня до этого кола была. Все ясно. Что, <сíntil> ребята, это пиздец. Я оценивать колу отдельно. Это, конечно, здесь и здесь, но здесь это просто кола, написано Monster Energy. Поэтому факов производителей, блядь, и все, платите им си А Оценка все, я, какая? Ноль из десяти. Ноль. Все.